Вчора в Краматорську один народний депутат, який, прикриваючи своїм мандатом, своїм посвідченням дозволив собі бити працівників поліції. Скажіть, будь ласка, начальник поліції малиш поранений, як йому захиститься від народного депутата. Зараз я хочу. Звертаюсь до головуючого в залі, запросити поліцейських до цієї зали, щоб вони розповіли про те, що відбувалося вчора. Як народний депутат дозволяє собі вести себе до правоохоронців? Ранкове засідання оголошую закритим. Один. Є. Так. Є? Шановні колеги, Юра, чекайте, Юра, чекайте. Юра, Юра, Юра. після цього як заступник голови Верховної Ради закрила засідання, ми вирішили провести радою коаліції загальні збори. Коаліції відкриті запрошенням всіх народних депутатів, які мають і повинні ознайомити ситуацію, яка вчора склалася в країні. Около кладінадцять часового під'їхала колона. сопровождаемый народным депутатом из 13 машин. Начальник полиции города Славянска пошел общаться с народным депутатом с одним единственным законным требованием – выполнить прохождение колонны данных лиц, которые с ним прибыло, согласно, согласно инструкции, приписанной антитаристической, штабом антитеррористической операции. На что вышел на, на просюк народный депутат, с матом, с оскорблениями, в сторону полицейских сразу же мрази, чмошники, сепаратисты. Попытался самостоятельно там, прорываться через кордон. Я говорю, вы проезжаете, остальная колонна пройдет по инструкции. После этого набросился на остальных с кулаками сотрудников, была линия, с целью спровоцировать драку. На провокацию не, на, на эту не, не поддались. Поняв, что не получается у нее ничего раскачать, мегафон побежал за мегафоном, дал команду всем выйти с машины, создал боевую такую группу из 40-45 человек и дал команду нецензурной бранью, не буду повторять, бейте их. Причин для применения огнестрельного оружия, согласно 46 статье о национальной полиции, у нас было предостаточно. Предостаточно. Просто если бы мы это сделали, я понимаю, что была бы беда большая. Своими действиями данный ваш коллега, народный избранник, мог привести к необратимым последствиям. Мы беззащитны перед э, такой рода деятельностью. В одной руке мандат, второй рукой бьет, и с ноги рукой бьет. При этом при всем угрожать, э, просю, кричал лично. Мне и моим сотрудникам. Я вас всех, понахожу, по одному переловлю и передушу. Не заслужили мы, товарищи народные депутаты, такого обращения ни со стороны Парасюка, ни с кого-то либо другого. Спасибо большое.